Вкусно. Вкусно? Да, да. Готовим быстрые хачапури на кефире. Для замеса теста нам понадобится кефир и обычная вода. Здесь у меня 225 миллилитров кефира и 75 миллилитров обычной воды. Простейшая пропорция 75% кефира и 25% воды. Итак, добавляем неполную чайную ложку соды. Вот столько должно быть достаточно. Добавляем в кефир. И чайную ложку соли. И перемешаем. Вы заметили, как объем нашего кефира увеличился благодаря соде. Здесь у нас 400 грамм муки высшего сорта. Добавляем сюда кефир. Вот эти 75 миллилитров обычной воды зальем сюда, чтобы использовать остатки кефира. И добавляем сюда же. Осталось только замесить тесто. Можете воспользоваться ложкой или же прямо рукой можете замешивать. Обязательно нужно добавить воду, и тогда тесто получается намного лучше. Если делать только на кефире, результат будет не такой хороший. Когда вот так предварительно все замесили, добавьте растительное масло. 2-3 столовые ложки растительного масла. И продолжаем замешивать тесто. Перенесите это тесто на стол, здесь будет намного легче сформировать однородное тесто. Как легко это все делается. Можете под конец еще чуть-чуть растительного масла добавить, чтобы оно было не такое липкое. И все. Вот, посмотрите, какое чудесное тесто, как быстро и как просто мы его замесили. Перенесите в тарелку в чистую и накройте кухонным полотенцем. Пусть тесто дожидается, пока мы будем готовить начинку. Теперь также просто и быстро приготовим начинку. Конечно же, самый лучший сыр для хачапури – это сулугуни. Но у меня нету здесь сулугуни, поэтому моцарелла тоже прекрасно подойдет для хачапури. Я очень люблю сыр фета, поэтому я его тоже добавлю. Можно добавить вместо феты творог обычный. У меня здесь 500 грамм моцареллы и 200 грамм сыра фета. Большая часть начинки должна быть или моцарелла, или же сулугуни. Вот и все, начинка готова. Единственное, что я вам посоветую, иногда сыр моцарелла или сулугуни бывает малосоленый, поэтому попробуйте. Если вам кажется, что недостаточно соленый, добавьте соль. Я думаю, что чуть-чуть соли не помешает для моей начинки. Перемешали, и на этом все. Начинка тоже готова. Начинка готова, тесто готово. Осталось только слепить хачапури и приготовить. Я разделю это тесто на 200-граммовые хачапури. Вот у меня получилось 3 теста по 200 грамм, и это 100 грамм. Из этого я в конце испеку лаваш. Теперь сформируйте вот такие вот шарики. Очень просто они формируются. Подгибайте снизу, и все, и шарик готов. И последний комочек. Тесто готово. Начинаем разогревать сковородку. Ее нужно разогреть очень и очень хорошо. Не надо ничего добавлять, никакого масла, ни растительного, ни сливочного, ничего. Вот просто так на сковородке будем печь. Пока сковородка разогревается, будем заворачивать хачапури. Для вот этих хачапури я рекомендую использовать скалку. Добавляем начинку на середину нашего теста. Здесь у меня 230 грамм сыра. Сыра должно быть такое же количество, как и теста,
или чуть больше. Собираем края теста и постараемся соединить в середине. Вот так вот поворачиваем. Обязательно используйте дополнительно муку. И теперь скалкой постарайтесь сделать ваши хачапури тоненькими. Время от времени переворачивайте на другую сторону и продолжайте раскатывать. Посмотрите, какие хачапури получились. Видите? Теперь переносим на хорошо разогретую сковородку. Диаметр моей сковородки 24 сантиметра, чтобы вы знали. То есть на вот 24 сантиметра 200 грамм теста прекрасно подойдут. Когда вы начали выпекать, убавьте огонь на средний, пожалуйста. Готовим хачапури на среднем огне примерно 5 минут с каждой стороны. И еще я вам рекомендую накрыть сковородку крышкой. Пока наш первый хачапури в сковородке, подготовим следующее. Если где-то раздувается ваш хачапури, сделайте небольшую вот такую дырочку, чтобы воздух вышел. И второе хачапури готово. Прошло 5 минут, теперь аккуратно переверните на другую сторону. Видите, очень и очень просто. Также накрываем и ждем еще минут 5. Но, конечно же, всегда смотрите по своей сковородке, по своей плите. Если ваше хачапури раздувается, то ничего страшного, сделайте вот так вот небольшую дырочку. И все. Все, это хачапури готово. Вот так лишнюю муку убираем и переносим на тарелку. И тем временем стряхнем лишнюю муку. И, конечно же, хачапури нужно обильно смазать сливочным маслом. И третий хачапури также быстренько мы подготовим. Можно вот это вот тесто приготовить заранее, и даже пару дней можно спокойно хранить в холодильнике. И когда вы хотите приготовить хачапури, достали тесто из холодильника минут 15-20, пусть оно полежит при комнатной температуре, и потом спокойно готовьте ваши хачапури. И начинку также приготовьте заранее, и утром на завтрак или на обед или на ужин быстрые хачапури будут на вашем столе. Вкусно, просто и быстро. Что еще нам нужно? Правда? И это хачапури готово к выпечке. Прошло около 5 минут. Переворачиваем на другую сторону. Вот так, смотрите, как просто это делается. Накрываем и еще 5 минут примерно ждем. И тем временем последний наш третий хачапури положим в сковородку и ждем. Из этого маленького теста можно приготовить чудесный лаваш. Все, вот такой чудесный хлебчик готов к выпечке. Время пробовать. Франко, режь. О, как аппетитно, как красиво. Let me see, come sta. Let me try. А ну-ка. Nice. Вкусно, Франко? Buon appetito. Вкусно, Франко? È buono, buono, buon appetito. Da, da. Вкусно. Mangia. Вкусно. Вкусно? Вкусно. А ну-ка посмотрим, как изнутри это выглядит. О, посмотрите. Вот именно вот так должен выглядеть хачапури. Посмотрите, какая красота.
как вкусно. Приятного вам аппетита. Готовьте на здоровье.